Nilioke put. Ile kakita trudne put stanovlene munshine. Nilioke put ili trudne как лучше даже сказать. А? Нелегкий давай. Нелегкий путь становления мужчины. То я начал говорить о том, что люди думают, что быть мужчиной или стать мужчиной, это просто я мужчина, потому что я родился мужчиной. Ложь. Слушайте, на самом деле, быть мужчиной, я сам это по жизни понял. Я не читал это ни в одной книге, но я сам по себе понял. Что, слушайте, оказывается, что быть мужчиной, это не значит то же самое, что родиться мужчиной. Когда мальчики рождаются, мы говорим, что они рождаются, они мужчины. Это неправда. Оказывается, что люди могут прожить 70 лет и не стать мужчиной. И вы тоже знаете по-своему, по это самое. Мужчины, которые гневаются на окружающий мир, которые злой на все, которые поднимают руку на женщины, которые бьются, какой тогда мужчина? Мужчина, звание мужчины намного имеет больше достоинства, чем просто иметь что-то между ногами, что дергается. Или чем просто спать с женщиной. Даже животные это могут делать, между прочим. И собака, и то, что мы кушаем, да, режим кушать, откуда сало. Все они могут кушать. Все они могут этим заниматься. Это не тяжело. Но быть мужчиной – великое звание. Быть действительно мужчиной. Быть человеком – это тяжело. Мужчины поэтому не рождаются. Мужчинами становятся. Потому что люди не понимают этот принцип. Они просто думают, что я же мужчина. Он сам даже еще не разобрался. Он просто заметил, что у него все физические признаки мужчины. Поэтому он начинает себя злоупотреблять. Он начинает искать для себя применение. Неправильных направлений. Он не знает, что у него есть задача. Теперь, когда ты понял, что у тебя есть потенциал стать мужчиной, у тебя есть данные мужские, оказывается, тогда только работа начинается. Быть мужчиной и стать мужчиной, и действительно быть достойным мужчиной высокой буквы, это нужно для этого труд. Труд надо. Трудиться надо, друзья. Чтобы быть мужчиной, на самом деле надо трудиться. Если бы это так было легко, тогда не было бы развода. Вы знаете, что такое развод вообще-то? Это говорит, развод, это заявление, что все, я потерял, я потерпел поражение. У меня не получилось. И не получается. Все. Я не состоялся. Вот что такое развод. Развод это сдача, это катапуляция. Когда человек говорит, все, я не состоялся как мужчина. А почему тогда разводы, если мужчина, если все могут быть мужчиной? А разводы именно поэтому, что не все автоматически становятся мужчинами, а потому что мужчины не готовы, не всегда готовы трудиться над тем, чтобы стать мужчиной. Может быть мужчиной только тот, который может брать себя в руки и начинать просувать, начинать работать, начинать так, причем жестоко работать над собой, чтобы он стал им, чтобы он состоялся быть мужчиной. А что мешает нам быть мужчиной? Это нам всем известно. Это всякие нездоровые возбуждения, страсти демонические, которые именно мужчины. Дьявол нашел свой арсенал, куда хранить. Я становлюсь мужчиной в процессе, насколько мне удается видеть в себе эти все отрицательные, поганые вещи. Не хочу пить, допустим, а в субботу вечером обязательно тянете. Как мне это победить? Не хочу пить, но компания же. Как мне сказать на компанию в день рождения, что даже рюмку не могу?
Или не хочу смотреть на эту порнографию. Но иногда попадается и все. А это у всех нас есть слабость на эти вещи. Не хочу думать, мысли вообще ни о какой другой женщине. А почему все равно лезет и все? Неужели нельзя это победить? Это и есть процесс становления мужчины. То, как ты побеждаешь это, ты борешься против самого себя, именно против отрицательных, негативных, слабых сторон твоих. И ты побеждаешь и одолеваешь себя, именно твое плохое, плохого себя. И одерживаешь над ним победу. Это и есть твое утверждение. Это и есть твоя победа. Это и есть твое становление как мужчина. Нелегкий путь становления мужчины. Это тема моей проповеди. Цена победы, пастора назвали эту конференцию. Это цена надо платить. Определенную цену надо принести перед Богом. Нелегкий путь становления мужчины. Абсолютно нелегкий. Абсолютно нелегкий. Кто-то думает, это у меня искушение, потому что я еще не женат. Привет, спроси у женатых. Или я жену, все проблемы прекратятся. Ну, добро пожаловать в детский сад. Тебе надо себя победить. Почему я и люблю спортсменов? Они знают, что это такое. Спортсмены знают, что именно постоянно побеждая трудности, преодолевая себя, это тебя и делает чемпион. Ты какой бы ни был потенциально дарованный, ты не станешь чемпионом без тренировки. Ты не станешь чемпионом просто так. Ты не станешь чемпионом без того, что ты одолеваешь себя, ты изменяешь себя, ты побеждаешь себя. Даже если все говорят пророчеству на тобой, что у него такой потенциал, он будет потенциал, он великий, это самый ученик, у него одарованный, он одарованный. Но если он не будет работать, побеждать себя и тренировать, и конкретные препятствия одолевать, он не станет чемпионом. Тот же самый процесс, как для мужчины. Стать мужчиной – это процесс победы, это процесс сражения, это процесс ломки самого себя. И тогда ты сможешь однажды заявить, да, состоялся. Я личность. Почему это важно? Слушайте внимательно. Пока мужчиной руководит не его разум, то есть не его я, а его страсть, он еще не мужчина. Пишите это себе. Пока мужчиной руководит не его разум, не его внутреннее я, когда мужчина еще не имеет власть сказать, что он хочет, чего он не хочет, а он над ним еще, и им еще руководит именно страсть его. А вы знаете, что это такое? Он еще не стал. Он еще в процессе. Он еще не состоялся. Ты можешь себя обмануть. Может быть, тебе 70 лет. Может быть, тебе 60 лет. Может быть, тебе 40. Может быть, тебе 45. Но ты сам знаешь, что ты еще никакой. Никакой еще. Конкретно. Ты просто еще никакой. Ты сам понимаешь, что ты еще не человек. Ты еще сражаешься. Конечно, понятно, что это сражение будет до конца. Но когда ты сражаешь и побеждаешь, и ставишь цель перед собой, и ты знаешь, что буду сражаться, буду потерпеть некоторые, ты не всегда выигрываешь. Иногда терпишь поражение, иногда выигрываешь. Это нормально, но ты не сдаешься. Ты не сдался этой страсти, что все, ну, она тебе уже ведет. Пока ты уже, если ты уже сдался ему, и оно только тебе руководит, значит, ты не мужчина, ты не состоялся. Поэтому и мужчина должен быть глава. Почему мужчина должен быть глава? Мужчина, который может быть главой, это мужчина, который одержал эту победу. Он потому и глава. Потому мужчина это должен руководить обществом, потому что он мужчина, он состоялся. Он контролирует, он в курсе о своей жизни, он держит себя в руках, он держит свою судьбу, он держит все вокруг себя, он лидер, он глава. Он правит не только собой, но и миром его. Потрясающая вещь. Не
обстоятельства ими правят. Допустим, кто-то наступил ему на ногу, и он уже не мужчина. Обстоятельства уже им правят. Что это значит? Он уже обижен, он уже готов драться, он уже кричит, он уже проклинает, он уже, плохие слова начинает, он уже человек. Ты уже его не узнаешь. Вроде бы он в костюме, да? Вроде бы он в галстуке, он смотрится хорошо, а тут он уже пена уже идет из его рта. Слушай, он что? Он еще не... Любое время дьявол может тебя вывести вот так. И ты станешь просто опять животным. Поэтому это нормально бороться. Потому что некоторые люди думают, что если я христианин, не надо бороться. Все автоматом должно быть. У меня все должно хорошо получаться. Я должен быть христианином. И все, жить свято автоматически. Ложь. Ты должен бороться. Именно в борьбе твоя победа. И мужчина, который перестает бороться, он просто уже не то, что не мужчина, не человек, труп. Именно когда ты побеждаешь, ты воюешь, ты сражаешь, тогда ты только можешь побеждать. Тот, кто не воюет, тот, кто не сражается, тот не может победить никогда. Нету победы без сражения. И тем крупнее сражение, тем крупнее победы. Поэтому не думайте, что вот раз у меня идет искушение, или раз у меня сражение, или борьба, значит, наверное, я не христианин, у меня с Богом не получится. Нет. С Богом или без Бога, все равно это сражение будет. А если ты согласишься на жизнь без сражения, ты капитулировался, значит, ты сдался страстям, ты сдался эмоциям, ты сдался обстоятельствам, значит, ты просто не мужчина. Есть два задачи, которые стоят перед любой мужчиной. Первая задача для любого человека, кто обнаружил, что у него мужские органы, и что он мужчина, он родился как бы мужским полом. Первая задача для человека мужского поля – это стать мужчиной. Но после этого еще есть вторая задача. Вторая задача для человека мужского поля, это называется стать отцом. Сначала надо стать мужчиной, мужем. Надо стать мужем, мужчиной, а потом стать отцом. Потому что ты не можешь стать отцом, даже если у тебя 10 детей, пока ты еще не мужчина. То есть стать мужчиной, отцом, я не имею в виду, что стать папой, который имеет детей. Я имею в виду стать отцом как пример для подражания. Отец – это человек, который полагает, который говорит, следуйте за мной, как я следую за Христом. Христос есть отец народов. И Павел обнаружил себе, стал отцом, говорит, следуйте за мной. Он мог теперь говорить так, потому что он теперь может повести. Он отец. Он образ. Он личность. Он вызывает кому, чтобы его подражали. Он уже перешагнул стадию быть мужчиной. Он уже мужчина и стал отцом впоследствии. Откройте, пожалуйста, на примере. Я в прошлом году начал на примере Авраама, тоже проповедовал. И на примере Авраама тоже буду это все иллюстрировать нам. Бытие, 17 глава. Бытие 17. Авраам был, с первого стиха. Авраам был 99 лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему, я Бог всемогущий, ходи передо мной и будь непорочен. И поставлю завет мой между мной и тобой, и весьма размножу тебя. И пал Авраам на лице свое. Бог продолжал говорить с ним и сказал, вот завет мой с тобой. Ты будешь, вот завет Бога. Вот почему. Он говорит, он призвал его, он обещал ему то и другое. Но вы видите финал, к чему же это все? К чему это все обещание? К чему он хочет его привести? Какая задача Бога? Что он хочет образовать в Аврааме? 4 стих. Вот завет мой с тобой. Вот это значит суммарность всего. То есть совершение всего.
Вот к чему я тебя призываю. Вот моя мечта для тебя. Вот мой завет с тобой. Ты будешь отцом множества народов. Ты будешь кем? Не слышу. Не слышу. Это моя мечта. И это должно быть мечта всякого человека, кто не просто хочет зря жить здесь на земле. Почему он призвал Авраама? Да, он нашел Авраама, он призвал его. Но к чему? Что он хочет в нем образовать? Вот мой завет с тобой. Я хочу тебя поставить примером для всех мужчин. Я хочу из тебя делать отца. Ты не просто будешь человек, ты станешь отцом. Что такое отец, понимание Бога? Это очень близкое сердце к его сердцу, слово к его сердцу. Знаете, что такое отцом для него? Он сам отец, Бог отец. Отец вселенной образовал все континенты, образовал все планеты, образовал все, галактики, ангелов. Он отец. И для него самое близкое, самое ценное звание – это отец. И он говорит: слушай, Авраам, я отец. И я хочу что-то с тобой делать. Я тебя вызвал. И я поставлю завет с тобой, чтобы тебя сделать, как я. Это великая вещь. Но ни один мужчина, ни один человек не станет отцом, пока он не будет мужчиной. Вот почему мы должны вырасти. Вот почему мы с вами должны побороть наши все бесов. А у каждого мужчины свои бесы хватает. Что значит бесы? Это все вещи, которые запинающие, что дьявол приступил за тобой, но прилепил к тебе, чтобы с самого детства тебе уничтожил долго назад. Мы должны побороть своих бесов. Именно то, что мешает нам стать мужчиной. Мы должны перешагнуть стадию мужчины. Мы станем мужчиной, победив эти все бесов. А потом поверить Богу верой, что так как Он это сделал с Авраамом, Он сделает это со мной. Если Он мог посмотреть на плоть и кровь и сказал: посмотри, я отец. Это самое мое большое звание. И я из тебя сделаю такой же, как я. Сделаю отца из тебя, из плоти, из крови. Ты станешь отцом. Нелегкий путь становления мужчины. Это целый процесс, это задача Бога. Но Бог всегда знал, что это сразу не будет. Поэтому прошло 25 лет, чтобы образ Бога, отца, могло быть в человеке, плоти и крови было отражено. Это потрясающая задача. А мы с вами хотим сразу стать помазанниками отцами за один год. Это нам надо побороть плоть, нам надо побороть бесов, нам надо побороть страсти, нам надо менять менталитеты, нам надо иногда любить себя, иногда ненавидеть себя, но все равно продолжать бороться. Аллилуйя. Иногда нам надо, мы будем думать, что слушай, у меня ничего не получится, чего я такой сикой, чего я такой дурак, чего я такой негодяй, но все равно ты знаешь, пути назад нет, я вылезу, и я стану, кем надо стать, стану! Аллилуйя! И всякий раз, когда дьявол тебе будет это говорить, но ты же видишь, у тебя же не получится, ты же никакой. Слушай, сколько тебе ты подвел, сам себе подвел, и Бога еще сколько. Ты же уже все. Я хочу вам сказать, что это процесс, это путь, который все проходят. Даже Авраам это прошел. И после того, как Бог ему сказал, то, чего я сделаю из тебя, я образую в твоем характере, в твоем духе, в твоей душе, я образую качество отца. Сделаю из тебя, ты никакой пока, но сделаю тебя отца. Это мой завет. Я с тобой буду, потому что без меня никто не станет отцом. Никто из крови и плоти не способен стать отцом. Никто. Поэтому он говорит, для того, чтобы ты стал отцом, пойми, первое условие, это я с тобой в завете. Это я тебя сделаю. А твоими силами ты только будешь себя разочаровать, сам себя разочаровать, плакать по ночам, молиться и ничего не помогает.
Ty должен понять, что на основании отцовства твоего и вообще твой шанс стать кем-нибудь лежит он. И вот я, 4 стих, что он там написал. Я, вот что основа. Тире. Заметьте, что после этого слова я, что он поставил? Тире. Я основа. Если ты станешь вообще когда-нибудь отцом, пойми, что не будет твоей силой, не будет твоим воинством, не будет твоими какими-то хорошими качествами. Даже самые лучшие из нас, самые лучшие из людей, он все равно и то разочаруется. И то не получится. Пойми, что я основа. Я буду с тобой в завете, и я проведу тебя. Знаете, когда ты будешь падать, когда ты будешь сам себе разочароваться в себе. 12 главу откройте. Бог всегда знал, когда Он призвал его, Он всегда знал цель его сделать отцом. И Он вел его, и я вам говорю, у Авраама было достаточно эти разочарования. Промахов была масса. 12 глава, 10 стиха по 13 стих. Даже до 10, а давайте с 8. Оттуда двинулся он к горе на восток от Вифилия и поставил шатер свой так, что он от него Вифиль был на запад, а Гай на восток. И создал там жертвенник Господу и призвал имя Господа. То есть он только что встретился с Господом. Он призвал имя Господа. До того, 7 стих, да посмотрите 7 стих. И явился Господь Аврааму и сказал: потомству твоему Адам я землю сию. И создал он там жертвенник Господу, который явился ему. Бог только что явился ему. И дальше, 9 стих. И поднялся, откуда Бог явился ему, да? Он поднялся, Авраам, и продолжал идти к югу. Братья и сестры, в эти дни, я вам гарантирую, Бог будет являться вам в эти дни. Эти 2 дня морской конференции, только 2 дня. Но вы встретитесь с Богом, и вы почувствуете в себе, что слушай, это действительно откровение от Бога. Бог мне говорил. То есть вы будете чувствовать здесь помазание, вы будете чувствовать здесь и прикосновение, вы будете чувствовать призвание, вы будете видеть великую судьбу. Но он поднялся после откровения и встречи с Богом. И пошел дальше по своей дороге. И посмотрите, что начало твориться. 10 стиха. Что начало с ним твориться. И не думай, что с тобой не будет то же самое. Скорее всего, то же самое и будет. Но когда оно начинает происходить, чтобы ты был подготовлен. Что нет, не потому что ты такой сикой, не негодяй. Нет, нормально. Это просто процесс идет. Процесс формирования идет. Работа идет. И был голод в той земле, сразу голод. Как это Бог только что со мной разговаривал. Бог только что мне явился. Причем тут голод? Это помазание должно быть. Ну Бог только что явился. Как это будет плохо еще? Ну как это плохо? Значит, это не был Бог. Ну Бог сам явился. Ну сам Бог пришел ко мне. Я должен кайфать еще год после этого. Я должен только и кайф ловить. А вместо, чтобы кайф ловить, это тебя ловит без. Короче, он ворвался в голод. Голод! Это нелегко. То есть испытание начинается после откровения. И ты начинаешь думать, Боже мой, неужели вообще это получится? То, что он мне сказал. Неужели вообще это видит? Но я не верю, что это получится. А если не будет испытания, как обнаружится твои слабости? Но как Богу, как тебе знать, над чем тебе работать, если давление не придет, если кипяток не придет, если не будет тяжелая остановка, если не будет жара, если не будет тяжело, как эти все твои, извините, дряные, извините, велести наружу. Только когда уже под жарой, тогда всякие негодные вещи начинают. Допустим, Авраам никогда не знал, что у него будут такие проблемы, что у него есть такие слабости в своем характере.
Давайте, когда голод появился, давайте начнем обнаруживать, какие характеры, какие черты характера негативные характера Авраама начали вылезать наружу. Какие черты его характера начали появляться. А он бы никогда этого не знал. И Бог ему помогал через этот голод, чтобы он сам обнаруживал, что у него там сидел внутри. Порой мы спешим слишком бросать камни на других братьев. Порой мы слишком иногда спешим бросать и проклинать и думать, что другие плохие. Это потому, что мы еще не попали под такую жару и под такой пресс, который они попали. Иногда ты попадаешь в такие же ситуации, такие начинают у тебя обнаруживаться реальности, что ты хватишься за голову и скажешь: Боже мой, неужели это я все еще? Боже, помилуй нас. Короче, когда он попал под голод, и сошел Авраам в Египет, пожить там, потому что усилился голод с землей. Это первая проблема. Когда проблемы, давление начались, это мужчина, трудный путь или нелегкий путь становления мужчины. Как только что голод начался, пока сначала он выдерживал, терпел. Но потом, как назло, этот голод усилился, написано. И как только что этот голод пошел на усиление, знаете, что он сделал? Он сошел. А вы знаете, что такое сошел? Это значит, человек на горе был и пустился. Египет, то, что он пошел туда, это как бы знак отступления от пути Божьего. Он Бог же уже ему сказал: вот эту землю я тебе дам. Чего ты тебе удраться? Он удрался. Он наступил чуть-чуть. Слушайте, я не знаю, в какой форме это отступление может выразиться в твоей жизни. Я не знаю, в какой форме или эти отступления от чуть-чуть пути Божьей уже выражались или выражаются. Ты знаешь, что если по-честному идти до конца, не надо было так поступить. Но тебе уже просто нет выхода. Ты знаешь, что это компромисс, в принципе. Авраам, я вам скажу, никогда не думал, что он мог такое сделать. Он же думал, что он же Авраам. Я же крутой. Я же Бог. Я же такой праведный, что сам Бог пришел ко мне. Как это я буду отойти от его пути? Когда пресс, тогда начинаю обнаруживаться, кто к чему мы способны вообще или не способны. Скажи: помоги нам, Господь. Почему и говорится, что проклят всякий, надеющийся на плоть. Как только что ты начинаешь надеяться на свою плоть, все, начинает пропадать. И мужчины, если есть грех, который у нас, мужиков есть, это есть. Часто иногда, как только что мы на поверхность чуть-чуть вылезаем, мы начинаем надеяться на себя. Как только что какое-то откровение пошло, Бог сам явился, как это мужик может устоять против этого? Он должен показаться, что он в порядке. И на тебе, Бог ему начинает другую сразу реальность показать. Самонадеянность – это бич мужчин. И здесь Бог просто бьет по этой самонадеянности. Просто Бог начинает бить по этому. Он сошел. Мало того, что он сошел с пути, да? И пошел в Египет, там, где беззаконие. Но 11 стих, когда же он приближался к Египту, то сказал Саре, жене своей: вот, я знаю, что ты женщина прекрасная видом. И когда египтяне увидят тебя, то скажут: это жена его, и убьют меня, а тебя оставят в живых. Скажи же, что ты мне, сестра? Скажи же, что ты моя сестра, дабы мне хорошо было ради тебя, и дабы жива была душа моя через тебя. Это в каждом мужчине это есть. Напишите это. Это такой воняющий, это такой неприятная штука, но я о нем скажу. Но оно есть в каждом из нас. Почему люди пьют? Почему люди колятся? Почему люди дерутся?
Почему мужчины бывают агрессивными? Только по этой причине. Они хотят скрыть свое истинное лицо. Они из-за неуверенности, из-за какой-то комплекса внутреннего начинают вытворять какие-то такие варианты. Вот, допустим, здесь, что он говорит? Он говорит, жена, ты слушай, скажи же, что ты моя сестра, чтобы мне было хорошо. Это мужик, это Авраам, это же помазанник, друг Бога. Говорит, чтобы ему было хорошо. Он начал использовать свою жену. Чтобы мне было хорошо, скажи, что ты моя сестра, чтобы мне было хорошо ради тебя. Вы видите, это 13 стих. Чтобы мне было хорошо ради тебя. За счет. Это слово ради, это как бы за счет тебя. Но просто так некорректно говорить за счет, потому что угадать, могу разгадать, что ты хочешь использовать. Он говорит, чтобы мне было хорошо ради тебя, и дабы жива была душа моя через тебя. То есть, используя женщину. И почти все мужчины используют женщину. Чтобы мне было хорошо за счет тебя. Почему сексуальный грех? Это то же самое. Сексуальный грех – это наше желание, это похоть называется. Чтобы мне было хорошо, потому что мы смотрим, хорошо, класс, прекрасно. И мы хотим, чтобы нам было хорошо. Давайте это напишем себе. Если вы сможете это побороть в своей жизни, если мы будем избавлены от многих ошибок жизненных, которые мужчины совершают. И это мешает нам быть мужчиной настоящим, и это тем более будет мешать нам стать отцом. То есть, когда мы смотрим на что-то, и мы берем его чисто, чтобы нам было хорошо за счет использования этого. И в основном, где это происходит, где мы часто попадаемся в это, вновь и вновь, это когда речь идет о женщине. И Авраам тоже попадался на это. Давай, скажи, что ты моя сестра, чтобы мне было хорошо за счет тебя. Чтобы за счет тебя я остался живым. В 13 стихе, это то, что я имею в виду. Это по этой же причине мы блудим. По этой же причине мы изменяем. Потому что ты смотришь на нее. Хорошо, чтобы мы думаем о себе. Напиши себе, что я больше не хочу принимать решение в пользу себя за счет других. Господь, помоги мне, чтобы никогда больше не принимать решения в пользу себя за счет других. Лучше, чтобы я буду лучше страдать. Лучше это будет на счет меня, за счет меня, чтобы... Почему многие мужчины идут на преступности? Я тоже не дурак, я не слабок. Я докажу, что я не слабый. Я докажу, что то есть мы хотим показать. И за счет что-то другое, за счет преступления мы идем и начинаем показывать, что мы тоже герои. Лучше, чтобы надо мной посмеялись. Лучше, чтобы подумали, что я слабок. Лучше, чтобы подумали, что я никакой. Чем идти на то, чтобы просто себе показать. Себе возвещать за счет зло, за счет грех, за счет несправедливости и так далее. Можно вам сказать, что сказать? Что он практически отдавал свою жену на проституцию. Можно было так сказать. Что на то, чтобы гулять, на аморальность, ради того, чтобы ему было хорошо. А вы знаете, что такие вещи бывают сейчас? Сейчас в нашей церкви приходят девушки, которые работали проститутками. И мне рассказывают такие жуткие истории. Допустим, буквально на прошлой ночной, мне одна рассказывает, я говорю, почему ты пошла? Она говорит, потому что, сутенер жил у них, они росли вместе, соседи. И он продавал, это мужчина, чтобы ему было хорошо. Он предлагал работу всем девушкам соседям, что вы можете заработать за границей, включая собственную сестру.
продал на работу в Турции проститутку. И все девушек, которые вокруг. И они мне сказали: пастор, это даже не все. Мы работали там с женщинами, которые мужья продавали. Сказали: иди зарабатывай деньги, а мы с ребенком дома, с детьми дома останемся. Это мужчина, это что-то есть мужчина. Конечно, это страшно, это самый развращенный, это самый ужасный уже уровень бывает. Но вот это начало есть каждый мужчина, чтобы лицо сохранить наше, чтобы выглядеть нам в порядке, хорошо, где-то чтобы нам показаться не хуже других, чтобы показаться, что мы тоже крутые, и мы в порядке, я мужчина. Часто это есть. Допустить тому, что какой-то дурака валяет. Что-то делает такое. И ты знаешь, что это не то. Но делаешь его, потому что надо же хорошо выглядеть, чтобы я жил был. Первая мотивация, чтобы выжить. Или чтобы заработать на жизнь. Да? Вторая мотивация, чтобы мне было хорошо, комфортно. Всегда у нас мужчина это бывает. Чтобы было хорошо, комфорт, секс, хорошо. Чтобы было мне хорошо. Ради того, чтобы нам было хорошо, мы можем делать что угодно. И думайте о себе, думайте об этой ситуации, думайте о тонкости, то, что мы говорим. Но если мы сможем это победить и сказать: нет, я больше не буду принимать решения. Только ради того, чтобы мне было хорошо. Вы в корне рубаете просто это эгоистическое начало, которое тебе мешает. Что нас толкает на то, чтобы пить, допустим, на день рождения рюмку? А потому что я не хочу потерять лицо. А потому что я тоже хочу выглядеть солидно. А потому что я не хочу быть хуже кого-то. И за счет этого мы начинаем идти на компромисс о своей совести. То есть я не хотел быть хорошо в глаза людей. Или чтобы я мог жить, выжить. Это потрясающая вещь. Вот это 12-13 стихи. Это принцип, который Бог просто открывает натуру мужчины. Бог просто открывает нам, что мы можем видеть, которое могло спасти нас и избавить нас от неприятностей много. И тогда египтяне увидят тебя, 12 стих, то скажут: это жена его, и убьют меня. То есть эго. Он не хочет, чтобы его убили. А тебя оставят в живых. Поэтому давай, сделаем сделку. Ты скажи, что ты мне сестра, дабы мне было хорошо. Это не случайно Бог это поместил, именно эту фразу в Библии. Чтобы мне было хорошо. Что ты сейчас так делаешь? Так, чтобы мне было хорошо. Вот это и проблема. И чтобы я жив был. Конечно, из-за того, что Бог понимает, что это школа для него. Бог не бросает камни на Авраама. Бог его не отмахивал руку на него и говорит: что видишь, ты не можешь, ты не состоишься, все, ты уже пропал. А вы знаете, что Бог делает? Бог приходит и его вытаскивает отсюда. Он поразил египтян, которые взяли его жену, вернули его жену, благословили его, и Бог продолжал его использовать. Почему? Потому что Бог просто всего лишь его учил. Бог всего лишь вел его на путь, на тяжелый, нелегкий путь становления мужчины. Это процесс, который вы тоже будете проходить. И вы видите, я тоже промахнулся много раз. И тут как Павел, как Авраам. Ты тоже видишь: слушай, наверное, Авраам уже думает: все, я уже все, я сгорел, я промахнулся, я уже все, я уже не поднимусь. А Бог говорит, что нет ничего страшного, я специально, ты должен это пройти. И после этого урока он уже понял, где он ошибся, потому что они уже взяли его жену, хотели сделать своей женой. Тогда он уже покаялся, и Бог пришел и помог ему. То же самое с нами. Если ты скажешь, что ты не сделаешь что-то не так, никогда в жизни, это неправда. У нас будет миллион таких возможностей, как мужчины особенно, чтобы ошибаться. Но главное, чтобы мы могли вставать, каяться, может быть, и идти дальше.
тогда ты сможешь всегда победить это, потому что это не единственное, да. Дайте Богу славу, да. Кризисы будут. Но вопрос в том, что мы желаем идти дальше. Мы поднимаемся с того состояния падения. Или как мы не сошли. И мы поднимаемся опять. И Бог учит нас, меняет характер. И таким образом формирует наши характеры. Но Божья задача в том, чтобы прежде всего мы стали мужчинами. Поэтому Бог не мог ему дать сына Исаака. Это как образ отцовства. Бог не мог ему дать. Бог хотел его провести через определенные экзамены. Он должен был пройти, что значит быть мужчиной, а потом научиться быть отцом. Это самое лучшее качество Бога. Ты будешь отцом много народов, как я отец. Бог хочет, чтобы из нас выходило поколение. Бог хочет, чтобы мы стали добрыми примерами, отцами для всего окружающего нас мира. Бог хочет, чтобы мы были отцами для всех, которые окружают нас, через наши поступки, через наши примеры. Еще один урок, который мужчины должны все научиться. Это то, как мы смотрим на женщин. Он говорит, когда египтяне увидят тебя, он понял, он знает правильный менталитет женщины, а мы мужчины. То есть Авраам понимает и говорит, они скажут, это жена его, и убьют меня, а тебя оставят в жене. Те мужчины всегда, он говорит, ты красивая женщина, на тебя буду смотреть. Он понимает, что менталитет мужчины, это смотреть и принимать решения только по внешним. Это самое. По внешним данным. И тут он сразу начинает его же жену сравнивать, как бы оценивать в глаза других. А это может быть проблема мужчины тоже. Очень часто мужчины начинают оценивать свою жену другими женщинами. В принципе, женщины все одинаковые. Но дьявол тебя никогда не скажет так. И начинает тебя показывать, чего не хватает у твоей жены, или что не так. Это всегда ложь. Как ты смотришь? Нет разницы. Твоя жена такая же жена, как другие. Но твоя жена, это твой выбор, это твоя, на то она и лучше. И каждая жена есть лучшая для твоего мужа. И здесь он это угадал, что они будут смотреть, они начинают, он сам сначала уже сравнивал свою жену. То есть не сравнивайте и не оценивайте. Потому что некоторые мужчины, к сожалению, доводят своих жен до просто трагедии, трагических вещей. Доводят своих жен до истерики из-за этого. Вот ты уже полновата, значит, или ты уже худовата, значит, ты уже не занимаешься спортом, значит, ты давай будешь, ну, будешь штанги. Но штанги не для женщин, ну, поймите. А потом она еще пойдет штанги, поднимает у нее мускулы и заменит все мягкое место. Она ты еще будешь, я не знаю, куда ты потом будешь ее гнать после этого, в сауну. Это потому, что у нас проблема. Это потому, что у тебя проблема. Ты недоволен тем, что у тебя есть. И как пастор Виталий сказал, надо просто принять это решение. Принимать решение любить мою жену. Какая, как она есть. Принимать ее, принять ее. Даже какая она есть характером или кто. Это моя жена, все. Это все закончено. Ставлю точку. И это тебя спасет от многих неприятностей. Просто принять. Но если ты еще не женат, выбери хорошо то, что ты хочешь. И когда ты уже выбрал то, что ты хочешь, все, будь доволен этим. То, что я говорю, это я не говорю сейчас неверующим, те, которые еще не женаты. Я не говорю, что иди хватай, какой первый попавшийся под руку, а потом жалей свою жизнь. Не об этом говорю. Говорю, что когда она уже твоя жена официальная и законная, будь доволен. Аминь. И второе, что мы видим здесь. Он говорит, египтяне скажут, это его жена, и убьют меня.
а тебе оставят в живых. А что Иисус сказал? Кто должен полагать свою жизнь за кого? Не слышу. Не, ребята, так дело не пойдет. Но кто должен свою жизнь за кого полагать в семью? Конечно. Это логика, это нормальная логика. Должна быть, если бы он любил по-настоящему. Проблема мужчин еще одна. Пишите это себе. В том, что это не только мужчины, между прочим, и женщины. Каждый всегда. Но глава, мы должны начинать это исправлять. Каждый в браке и в любом отношении, особенно мужчина, каждый мужчина ищет своего. Он хочет себя удовлетворить. Он говорит, тебе оставим живы, а мне убью. Поэтому давай придумаем что-нибудь. Он за себя, за свою шкуру переживает. Каждый мужчина, который только своего ищет в браке, ты уже проиграл этот брак. Ты уже его потерял. Ты уже не мужчина. А если ты еще, не то, что ты еще не отец, ты даже еще вообще не мужчина. Если ты начинаешь только своего искать брака, если ты смотришь на жену, как на человека, который на тебя должен работать, и на человека, который должен обеспечивать тебя, который тебя должен что-то делать, значит, ты вообще еще в детский сад ходишь. Вообще на то и отношение, что в браке человек должен думать о соседнем, то есть о партнере больше всего, чем о себе. Человек должен я в браке, потому что я вижу, что этого человека я могу ее любить, так что я буду искать прежде всего то, что для нее хорошо, прежде чем для меня. Если это решение еще не будет принято, еще не было принято у вас, вы даже еще просто не готовы войти в какое-то отношение. Могу ли я ее любить так, чтобы я жертвовал для нее, даже если это будет одностороннее? Даже если это не будет взаимно. Тем более, если это будет взаимно, без проблем. То больше, то меньше. Мужчина должен жертвовать больше. Но если мы смотрим на это так, что это она должна что-то делать, она должна мне, она должна, тогда будут такие ситуации, как у Авраама. И это проблема мужчины. Мы всегда хотим, чтобы ты должна, ты моя жена, ты должна стирать мои одежды, ты должна гладить мои одежды, ты должна готовить мне кушать, ты должна убрать дом, ты должна, одна должна. А ты чем ты должна? Чем ты должен заниматься? А я зарабатываю на жизнь. Молодец. Как будто она не работает. Она же тоже работает. Это проблема. Это эгоцентричность в браке. Мужчины, эгоцентричность должна уйти. Пишите это себе, это пригодится. То есть в отношении и в браке особенно. Я не ставлю свой интерес прежде. Первый. Я ставлю интерес супруги на первом месте, прежде всего. Прежде всего. Второй. Авраам переживал больше не о супруге, он больше переживал о себе самом, что с ним будет, чем о супруге. А в браке Иисус говорит, что муж должен любить жену, греть ее и питать ее. Должен что? Любить, греть и питать. Ты должен обеспечивать, ты должен думать о ней, о ее интересах. А когда мы начинаем сосредоточиваться на свои интересы, у нас не будет брака, и не будет вообще счастья в этом браке, никогда в жизни. Не наш интерес идет первый. Он говорит здесь, меня убьют, а тебя оставят в живых. Это значит, что в браке он искал способы, как себя хранить живых. А Иисус говорит, вы должны любить мужья, любите свою жену, так как Христос возлюбил церковь, что Он отдал жизнь свою за нее. То есть мы должны иметь желание отдать жизнь в браке, а не принимать, а не сохранять свою жизнь. Потому что тот, кто стремится, чтобы сохранить себе свою жизнь,
On только будет драться за свои интересы. А если ты будешь иметь интерес и желание отдавать жизнь, тогда ты будешь хранить, ты будешь наоборот иметь жизнь, ты будешь получать жизнь. Это тонкие вещи. Потому что то, что он говорит, скажи же, что ты мне, сестра, дабы мне хорошо было. Он ее использовал. Он ее использовал. Вы даже не представляете себе, сколько мужчин, вернее, сколько женщин ко мне приходят на прием и говорят об этом. Они говорят, мой муж, он эгоист. Как он эгоист? И все рассказывают те же самые рассказы, истории. Он прибегает на 5 минут, чтобы только закончивать. Он закончил, отпустил свое то, что ему надо там, да, и убежал даже, или уснул, и уже хрипит. И даже и не думает, что нужно то же самое помочь жене достичь оргазма, или что-то такое. Он даже об этом ему все равно, как проститутка. И женщины плачут, они не хотят лечь спать с мужьями. Хотят законы, не хочу спать, не хочу вообще с ним быть. И спать с мужем для них становится как каторга, как страдание. Знаете, почему они не хотят? Потому что они чувствуют это эгоизм. Они это чувствуют. А женщины, они такие чувствительные, интуитивные есть. И они это чувствуют. Когда они это чувствуют, они чувствуют, что они их используют. Использованы. Они не проститутки. И когда эти все органы начинают возмущаться против этого. Даже если она была, я даже знаю, девушка одна, она была проституткой. Но когда она вышла замуж, вроде бы, какая разница, ты уже была всю жизнь проституткой. И она пришла и жалуется, а он ко мне относится как проституткой. Я не могу это терпеть. Но ты сама говорила, что ты была проституткой. А поэтому я даже из-за того, что я была проституткой, и я видела, как проститутка относится, я даже не хотела выйти замуж. Я боялась, что все мужчины такие эгоисты, только используют. Только бросают свои спермы и только используют и убегают. И я не хотела выйти замуж. Но когда я пришла в церковь, я поверила, ваши проповеди говорят, что мужчины слушают, и мужчины уже другие. Но когда я вышла замуж, он такой же, я испугалась, говорит. Он такой же, он говорит, оно просто меня убило, что я все, не могу, все, опять попала в законы, получается в законы, если проституция, там, это незаконно, а тут законы вообще на сужите, куда мне теперь дать себя? Попал в законы, в тюрьму, получается. И он говорит, я не могу с ним жить. Мы уговаривали ее, а я не могу, он мне напоминает прошлую жизнь. Я не могу, мне отвратительно. Там, даже чтобы там я занималась этим, я должна была колоться, я должна была пить, я должна была заглушать, забивать себя, прежде чем идти на это. А тут я не могу это делать в семье. Потому что нету проститутки, нету женщины, которые им нравится заниматься этим, даже если они проститутки. Они, чтобы этим заниматься, им надо заглушать это все в себе. Им надо пить, им надо нюхать что-то, чтобы забить о себе и тогда делать, творить дурака, валять дурака. То есть это ненормально, когда мы заставляем или загоняем свой жен в такие ситуации. Потому что мы думаем о себе. Эгоцентричность, она уничтожает много чего. И это был вопрос, который Бог хотел поднять в Аврааме и исправить в нем. Что, слушай, это у тебя есть, Авраам. А он даже и не догадывался, пока он не попал в такие ситуации. И Бог начал это все наружу. Иисус говорит, чтобы мы отдали. Сначала брак надо сначала отдавать. Сначала отдавать. Даже в сексе сначала отдавать. То есть служить. А потом получить. Если по этому принципу, вы увидите, что будет гармония и будет радость. И во всем тоже. Это был первый урок, который должен был выучить Авраам. Он не был готов быть мужчиной, он не был готов быть
отцом. Он не хотел потерять себя, свое удовлетворение, свое удовольствие. Он не хотел потерять. А Библия говорит, то, что ты не хотел потерять, ты то и теряешь, в конце концов. А то, что ты готов потерять, то это ты сохранишь. И очень много у него было это учение у Авраама. Оно повторилось у него, пока он не понял. Но был другой урок на пути становления отцом Авраама. Это Бытие, 13 главе. Он взял с собой Лота. И Бог благословил его, и Бог благословил Лот. И у них, вы знаете эту историю, да? Был спор, и они вынуждены расстаться. Вы знаете, какой это урок для Авраама? Бог работал в это время не с Лотом, а с Авраамом, с его сердцем. Бог хотел формировать в нем мужчиной. Чтобы стать отцом, иногда надо смириться с потерей. Чтобы стать отцом, иногда надо смириться с потерей. То есть, что он сделал, Авраам? Он говорит, несмотря на то, что это я тебя воспитывал, это я тебе дал все, что ты имеешь. Теперь это все уже собрать и уйти, как у нас здесь Шурайс был, да? Хорошо, не будем с тобой драться. Чего драться? Чтобы стать отцом, надо пройти этот экзамен. Всем нам. Это уже отцовский экзамен. Это не просто мужчина. Первый урок был похож на урок мужчины. Какой урок ему надо было пройти, чтобы стать мужчиной? Мы видели его с Сарой и с этими египтянами. А здесь это уже совсем другой экзамен. Экзамен, который ему надо было сдать, чтобы стать отцом. Человек, который для тебя был как сын, Лот был для него как сын. Он его воспитывал, он вкладывал в него. И вдруг этот сын его берет и говорит, я собираю самое лучшее место. Я собираю самые сочные земли. И он пошел и собрали. И что, как себя будет вести Авраам? В общем был экзамен. Во-первых, он благословил его и оставил для него все, что он собрал. Все, что он для себя выбрал. Это уже экзамен. Он сдал это экзамен. Первый экзамен. Он сдал экзамен на любви. Он все равно, он сдал экзамен на прощение. Он простил. Это два. То, что там было. Он сдал экзамен на то, чтобы иногда не быть, будучи правым, считаться виноватым. Да, будут такие ситуации. Когда ты прав, а тебе я буду считаться виноватым. Это мужчина, который может пройти. Они мужчины, они будут катать скандалы, будут устраивать. А он уже мужчина. Это Лот был не мужчина. И Лот не мог. Он поступал как младенец, как плоской. А вот зрелый человек, который уже состоялся как мужчина, Авраам, он смирился. Хотя он был прав, хотя это его должны были оправдать, но он смирился. Не с поражением смирился, а показал, что если надо, он даже может быть вторым. Так? И он также смирился с потерей, временным потерей. Но мы знаем, как все это закончилось в 13 главе, что Бог ему потом дал намного больше, чем все, что он потерял. Никто не может стать отцом, друзья, если он не пройдет испытание любви. И это есть испытание любви. Потому что в 14 главе мы поняли, что все равно он продолжал его любить, когда его уже хотели уничтожить, Лота, Содомом и Гоморрой. Подумайте, кто его пошел спасти? Именно Авраам. Кого он ограбил, кого он обманул, кого он обидел. Именно Авраам пошел и его вытащил. Чудный Бог. Если ты хочешь стать отцом, на самом деле, человек, который будет оставлять истории за собой, который будет писать, о котором будут говорить и писать другие люди, и которые будут брать примеры, нам никуда не деваться. Нам нужно терпеть такие вещи. И нам нужно просто уметь платить цену за любви. У него есть другие уроки. Третий урок, чтобы стать отцом. На его пути становления отцом. Это 15 глава и 16 глава Бытие.
очень много там уроков. Первый из них, это то, что он пошел к Агай, да, и пошел, взял второсотную, он смирился, опять потерпел поражение, опять спотыкался, опять ошибся. И какой урок Бог хотел нам дать там? Мужчина никогда не должен смириться со вторым выбором, как это лучше сказать? Со второсотным. Нельзя смириться надо всегда иметь самые высокие цели перед собой. Второсотное решение. Мужчина должен дождаться Бога. Он должен дождаться Божьего выбора. Он должен дождаться самое лучшее. Не смиряться с давлением, временным давлением. И второй пример, который мы видим в этом направлении, в том, что, честно говоря, Авраам поддался не просто на давление своей плоти. Он уже научился с этим справляться. Он бы не, если по плоти, он бы не спал, он бы не взял Агай. Но вы знаете, почему он взял? Потому что жена Сара давила на него. Это урок тоже для нас. Если ты любишь жену, это не значит, что бить под каблукой. Или бить под юбкой жены. Аминь? Любить жену не значит бить под юбкой. Не значит бить руководимой женой. Особенно, когда жена тебя толкает на что-то, что явно противоречит воле Божьей. В данном случае это блуд. Это непослушание Богу. Это бунт. Он пошел на бунт против Бога. Бог ему сказал: жди твоего сына, я тебе дам. А его жена говорит ему: иди. То есть жена натолкала на непослушание Богу. Давайте мы все это заметим себе. Тот, кто хочет стать отцом, он должен быть отцом для жены также. То есть ты должен быть в состоянии сказать жене, что слушай, я принимал решение. Я хочу слушаться Богу. Это была проблема Адама. Он тоже слушался жене. То есть он не стал отцом для жены. Почему какая проблема с мужчинами, которые под юбкой у жены своей? Какая у них слабость? Их слабость заключается в том, что из-за того, что они не хотят скандала, или из-за того, что они хотят мир, и всяким способом они хотят угодить жене, они отказывались от первородства. Какое первородство? Быть отцом, стать отцом для этой жены. Тебе надо научиться стать отцом для жены, прежде всего. То есть вести жену, не чтобы она тебя вела. А ты отец для нее, ты ее покрываешь, ты ее любишь, но ты не ее любишь так, чтобы она, ты не ее любишь через компромиссы. Ты ее не любишь через тем, что ты делаешь, что она говорит. Ты ее любишь, потому что ты слушаешь ее, но делаешь то, как Бог говорит. Ты ее любишь и ведешь ее то, что ты прослушиваешь. Ты слушаешь ее, ты уважаешь ее, но делаешь, как Бог все равно говорит. И сумеешь все равно доказать ей, что ты все еще ее любишь. И что несмотря на то, что ты не делаешь, как она говорит, но что ты все равно найдешь способ, чтобы доказать ей, что все в порядке. Но, и что ты все равно прав. То есть эти люди не стали отцами для их жены. И это была проблема Авраама. Он не стал отцом для Сары. И это тоже, несмотря на то, что он взял то, что она сказала. Слушайте, все равно это не принесло решение. Потому что после того, как он даже сделал, как она сказала, вы знаете, к чему это привело? Когда уже Ага родила, все равно драка не прекратилась. Еще тогда усилилась проблема. То есть это не решение, идти на компромисс и на поводу жены, все равно не приносит долгосрочное решение. Она только будет усугублять ситуацию. В конце концов, имеется в виду. Поэтому, это, если мы не победим, это один из его последних экзаменов. И после того, как он это уже все прошел, он смог стать отцом. И не только стать отцом Исаака, он смог стать отцом народов.
To jest, это нелегкий путь становления мужчины. Нелегкий путь, но это реальный путь. Ну что ж, Бог говорил, я хочу, 17 глава, я, вот завет мой с тобой, ты будешь отцом множества народов. Ты будешь отцом. Это Божья мечта для всех нас. Говорит, я хочу тебя сделать отцом. Я хочу тебя сделать отцом. Хочу, чтобы ты стал отцом. Но как ты станешь? Не переживай. Это будет длинный процесс. И ты, иногда ты будешь разочаровать себя, иногда ты будешь падать. Но ты просто продолжай вставать. И продолжай идти вперед. То есть я хочу, чтобы ты стал как я. Я отец всех людей, всех народов. И я хочу, чтобы ты также взял родословие от меня, чтобы ты тоже стал отцом. Авраам взял это родословие и стал отцом Израиля. Отцом кого мы с вами станем? Давайте преклоним голову, будем молиться. Может быть, Бог тебя коснулся сегодня через все эти испытания Авраама. Давай попросим, чтобы Бог укрепил нас и сделал нас такими, которыми мы должны быть. Нелегкий путь, но это славный путь. Это путь победы над собой постоянно. Мужчины не рождаются, мужчины становятся. А становятся только через испытания, экзамены, падения и вставания. Становятся только через испытания, давление, неустройство, пресс. И это нормально. Чтобы стать мужчиной, надо сначала побороть эти все бесов, эти все страсти, эти все плоти, эти все проявления дела дьявола, которые давят на нас. Этого надо сначала победить. Тогда ты можешь стать мужчиной. А чтобы стать отцом, надо выучить урок отношений с окружающим, отношения с женой, отношения с женщинами вообще. А потом и не бить под каблуком. И стать отцом для жены. Когда вы будете читать историю Авраама, задавайте себе вопрос. Учитесь у него. И вы увидите, что действительно можно стать отцом народа. Пусть страсти тебя не руководят, тобой не руководят. Пусть обстоятельства тобой не руководят. Пускай принципы Бога начинают руководить и будут главными, чтобы ты взял контроль. Что это я руководю своей судьбой, я определяю. Не как я чувствую, не обстоятельства, я решаю. Господи, в имя Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы отдаем себя в Твои руки, Господь. Мы просим, чтобы Ты дал нам эту силу внутреннюю, силу духа, победить всякие слабости плоти, всякие слабости разума, всякие слабости души, чтобы стать над обстоятельствами. И действительно идти по прямому пути становления мужчины и становления Господь отцом. Веди нас, Господь. И подкрепи нас там, где мы слабы. И я молюсь за всех сегодня. Я разрушаю всякие слабости. Я разбиваю всякие запинающие грехи и слабости. И все, что тянет назад твой народ, я повелеваю прорваться эти все оковы сатанинские.
Именем Иисуса мы прорываем их, провозглашаем благодать Божию. Подкрепи нас, Господь. Именем Иисуса Христа.